Привіт усім, це Астрофеномен З вами традиційно я, Мар'яна Черкаса. і Ці сьогодні ми запросили до нас в гості міжнародного астролога Влада Роса. Не перемикайтесь, буде цікаво. Підписуйтесь, коментуйте і звісно, не забувайте ставити ваші запитання у нас тут в коментарях. Лади, вітаємо вас на нашому каналі, раді вас бачити. І давайте сьогодні поговоримо про іще грудень місяць, зокрема, чи можливий контрнаступ в цьому році з боку збройних сил України. Абсолютно вірно, ми готуємо великий сюрприз. Коли ми говоримо, що ми не претендуємо ніяким образом на Крим, да, тобто ми якимось -то образом забирати дипломатичним способом. Но в то же самое время мы можем просто обмануть нашего врага, потому что война – это туман войны всегда, на войне он присутствует. Да? Мы всегда должны обмануть соперника. Вот сейчас мы нагнетаем ситуацию, что сейчас вот они там пойдут точно там 300 лодок на Запорожье, а может сами мы пойдем на лодках куда-нибудь. А поэтому, что такое вообще происходит, это туман войны, непонятно что, как. Но, а тем более, проговорился Ермак, что нас ожидает ферги тайм, дорогие друзья, кто не понимает это такой как бы, термин о футболе, что заканчивается матч уже дополнительное время и твоя команда выигрывает в дополнительное время, как это сделал Манчестер Юнайтед против Баварии в Лиге Чемпионов в самом финале. Все решилось в последние две минуты игры. 90 минут переигрывала Манчестер Юнайтед Бавария, но Манчестер Юнайтед и Ферги Тайм выиграли в последние две минуты. Украина должна сейчас победить так называемые эти две минуты, то есть последние 20 дней января. И если мы не нападем на Крым в декабре месяце, то на Новый год мы прекрасно это сделаем, воспользовавшись тем, что Орки нажрутся, напьются на 1 января. А именно 1 января мы их захватим. и захватим, если не весь Крым, ну, какие то какие-то участки, куда-то прорвемся, что-то возьмем. А тем более в последнее время мы начали очень хорошо работать по Крыму. То там что-то взорвем, то недавно там возле Керчи что-то взорвалось. В общем, так будет это продолжаться в дальнейшем. Да, есть все предпосылки контр-игры, контр-наступления. И наша самая главная цель это Крым. Влад, давайте поговорим також про то, что может освобождать пана Ермака, на вашу думку? Ну, Ермак управляет практически Украиной, сам себя уволить он не может, дорогие друзья. А все решения, которые принимаются Зеленским, всегда он должен их подтвердить, как кардинал Ришелье. Помните, вы смотрели «Три мушкетера» и «Д'Артаньян»? Ничего король не предпринимал без кардинала своего. Поэтому сам себя уволить, вряд ли муха ну, решили, а то же самое, вряд ли себя Ермак уволит. Все это абсолютнейший фейк. Ну и самое главное, Ермак привез из Америки самое лучшее, что только может быть. Он привез фактически значит, понимание, как война закончится. Он был недавно в Америке. Блестящі новості он для нас привез. не буду говорити які, но вони фактично ведуть к тому, що війна, якщо не закінчиться сразу, після інавгурації Дональда Трампа, то весною вона закінчиться до літу в штучні. Ну і також хочу повернутися і ще власне до контрнаступу. Якщо все ж таки він відбудеться, то які території ми зможемо звільнити? Ну, это прежде всего Кибурская коса, это прежде всего заход в Евпаторию, это прежде всего неожиданные рейды куда-нибудь под Севастополь, взятие Крымских гор, всякое может происходить. У нас есть прекрасные морские пехотинские, морские котики, десантники, все это есть. У нас есть, говорят, до тысячи лодок морских, у нас есть дроны, у нас есть... Эти Сибейби там и все что угодно у нас есть для того, чтобы иметь неожиданный успех в Крыму. Мы всегда делаем, с насколько что-то берем, очень быстро, неожиданно для, для расистов. Это была и Харьковская область, это была и Курская область. Вот сейчас то же самое неожиданное, особенно Новый год, мы можем сделать с Крымской областью. Да, она уже не будет никогда Республикой Крымом, а будет Крымской областью Украины. По крайней мере, так мы захотим, чтобы это было именно так. Поэтому у нас есть 14 свободных бригад, это минимум, может быть и 20, и 25 свободных бригад. Их сейчас Джо Байден в последнее время наконец-таки начал присылать оружие, которое он зажимал последний год, да, вот оно все поступает в Украину, и они имеют возможности полностью обмундирования то, чтобы выполнять какие-то важные задачи военные. Ну и самое главное, у нас будет теперь появиться пекло, которое будет все уничтожать. У нас есть поляница. Короче, у нас есть все, чтобы зашугать так все, что там находится в Крыму в ближайший месяц, дорогие друзья. Ну а если мы возьмем Крым, то война закончится победой Украины. Це надзвичайно хороші новини, дійсно неможливо ним не радіти. І давайте поговоримо також ще про можливу інфляцію в Україні, оскільки економічні, наприклад, експерти зокрема прогнозують про те, що а, навіть ціни на продукти а, піднімуться до вище європейського рівня. Наскільки на вашу думку це можливо? Чи зможемо ми зупинити? А, чи все ж таки вже процес запущений і абсолютно нічого ми не зможемо ніяк перешкодити цьому? Но у нас есть великолепный, прекрасный, замечательный гений, стратег экономики, там всех этих фискальных функций Гетманса, дорогие друзья. Пока такая, хотел сказать, тварь будет находиться у руля нашей экономики, у нас будет не только инфляция, у нас будет и гиперинфляция. И товары у нас будут стоить гораздо дороже, чем в Европе, и даже хлеб будет дороже стоить. На все поднятые акцизы, на что только можно поднять вообще. Банковские переводы теперь, оказывается, между банками в месяц мы не можем переводить друг другу больше, чем 100 тысяч гривен вообще. Ну, полный какой-то абзац вообще, абсолютнейший, да. Ну, ну, мы такое ощущение, что находимся в какой-то, я не знаю, там, присталинском каком-то денежном финансовом режиме. Поэтому пока не будет убран Гетман, ничего хорошего не будет, инфляция будет расти продукты будут подниматься. Я считаю, что они поднимутся при нынешнем Гетминце еще минимум на 20-25% только за ближайшее полугодие. Ну и падение гривны может означать, тут он на все акцизы поднял. Но когда ты поднимаешь акцизы на бензин, то у тебя автоматически поднимается инфляция. Это же надо быть полным идиотом, чтобы это делать. Поэтому, дорогие друзья, да, абсолютно печальный прогноз. Гривна будет падать к доллару. И, к сожалению, у нас будет очень большая инфляция, которую сделал сам гетьман. давайте перейдем теперь до световых новин. Чи будет, на вашу думку, война между Певничной и Певденной Украиной в ближайшем времени? А, ну, у нас к власти должен вроде бы прийти гений мира, то есть, который всем запретит воевать, это Дональд Трамп, если его, конечно, самого не пристрелят на инаугурации, плохой, плохие звезды у него, ну, может, все-таки выживет, доживет. Поэтому при Дональде Трампе война между Северной Кореей и Южной Кореей невозможна, особенно после падения режима Басара, Башара Асада. Все. Можно вообще не сомневаться, что если там еще и были какие-то подвижки, но после того, как был скинут режим Башараса, сейчас зараз устранят, настраняють атолха війні, всяких там в Ірані там то, что там будуть перевороти, а то тим чином ти ще раз подумати передлічим нападати на Южну Корею, тому що його режим теж перестане существовать. Влад, я вважаю, ви чи будуть наприкінці цього року або на початку нового року нові санкції застосовуватись проти Російської Федерації? да, будут санкции очень серьезным образом, если они не захотят, не захотят пойти на мировую с Украиной, окончить войну, как в общем, Келлок говорит, да, то есть по линии фронта, то будут применены жесточайшие санкции к их значит, теневому, теневому флоту, да, который сейчас находится вот эти темные танкеры, через которых проводится нефть. Вот, там будут двойные санкции и, короче, будет полный эмбарго всех, все их нефти и газа, которые они продают в Китай, в Индию и в другие страны мира, в общем, они начнем будет им не за что будет просто воевать, значит, это кровь денег, а нефтяная кровь закончится. Дякую вам за вашу відповідь. І власне рухаємось далі по запитаннях. Чи зможе Україна забрати заморожені активи активы Российской Російської Федерації, найближчим часом? Ну это вообще не поддается как бы даже каким-то вопросам. Все триста миллиардов евро, которые находятся в банках, в основном ну, это в Евросоюзе, в основном в Бельгии они находятся, да, будут полностью выданы Украине на репарацию и восстановление нашей экономики, нашей страны. Но это всего лишь третья часть того, что нам должна Российская Федерация. По некоторым данным, они уничтожили и нанесли такой вред нашей стране на сумму более чем триллион долларов, триллион евро. Триллион евро где-то еще 100-200 значит, миллиардов. Дякую вам. Ну и також не можем сегодня не поговорить про то, чому армия Асада быстро развалилась. А, армия Асада очень быстро развалилась по одной причине, что не надо было начинать гению, стратегу всего мира. Он, как всегда, всех переиграл Владимиру Путину до войну 7 октября в свой день рождения против Израиля своими сателлитами Хамасом, да, то есть сателлитами Значит, Ирана, да, то есть. Но они начали войну своими прокси. И, как говорится, ты начал войну, ты, ты от войны пострадаешь, конечно, на тот день. А потому что Израиль разрушил, уничтожил и Хамас, и главный оплот, и защиту, значит, башар Асада Хазбалу. Хазбалла перестала существовать после того, как гениальный стратег из Москвы Владимир Путин напал на Израиль через своих прокси. Израиль просто уничтожил и Хамас, и Хезбалок. Хезбалла именно та вооружение, вот, вот те войны, которые защищали в последнее время Башара Асада. Ну а те люди, которые защищали его до этого, были полностью расформированы, как вы помните. Вот, был, была такая, значит, очень известная такая бригада со стороны Пригожина, да, она у нас очень звучало, да, то есть Вагнер был такой. И вот вагнеровцы перестали петь и пиво еще два года назад. Они были упразднены еще два года назад. И сначала свою защиту Баша Рассерт потерял, значит, с Вагнером, а теперь была уничтожена Хезбала. В общем, он был полностью обезоружен. Некому было защищать. Ну, а все эти там, значит, там всякие там базы Тартус и там а, другие, другая военно-воздушная база Российской Федерации, а, которая там находится, но они фактически там находились как на празднике. Они там отдыхали, там чего-то, где бомбили кого-то да, без ПВО, ну и все, все убрались оттуда вот, да. полностью а, были уничтожены Бала и полностью разоружены, значит, Вагнер. Поэтому Башарас нет неким просто было защищаться. Владимир Важайтовой, Сирия, что ждет ее, что Я считаю, что с ней то же самое случится, что с Югославией. Она будет разнесена, развалина на запчасти, на мелкие всякие Македонии там, Хорватии, Черногории, там эти Черногория, там а, Словения. То есть это будет случиться с ними, как с большой Югославией, будут на, на мелкие страны разобраны. Да. Ну, и всегда говорила Ванга после того, как пойдет Дамаск, начнется третья и посыпется ну, Москва. И вся Российская Федерация завалится. Да. А поэтому мы, ж, мы ждали значит, вступления в Третью мировую войну в таких стран, как Соединенные Штаты Америки, Европы. Ну, как говорит Ванга, мы дождались, получается. И она об этом говорила еще в 1980 году. У нее было какое-то видение, вообще никто не понимал, каким образом. Потому что Сирия была абсолютно мирной страной, абсолютно даже ничего не предвещала. Она сказала, после того как пойдет Дамаск, разгорится третья мировая война. В чем мы очень рады, что наконец-таки НАТО, которая как бы пропускает эту войну, они типа их нет, их их они не участвуют, наконец-таки войдут в эту войну, а тогда Украина победит. Це дуже цікаво, і мені подобається особливо те, що може все ж таки бути фінал Російської Федерації. Також хочу з вами поговорити сьогодні і на цю тему. Зокрема, а чи може розпочатись ключовий якийсь певний розпад Росії вже в наступному році? Якісь аспекти, які дійсно приведуть цю країну до повного зникнення із планети у нас і по як Плутон Путонсьому смерті розрушення вашої в ноябрі місяця. в ее зодиакальный знак, связанный с, с Россией, да, и вообще. А, и смотри, смотри, как только Плутон вошел в ноябре месяце, он вошел туда 19 ноября, посыпался Башарасов. Сейчас а, тут уже какие-то ситуации в Чечне возникают, что уже наезд этого самого и главного лидера уже на Москву говорят о том, что и тут может рушиться ситуация, и что а, Кадыров может вообще захватить власть в Москве. Короче, начинает сыпаться вся Россия в целом. Все ее сателлиты, союзники тоже начнут сейчас сыпаться. Ну и самое главное, посыпется ее фронт еще и в Украине. Я не удивлен, если сначала будет Крым, потом будет Донецкая область, Луганская. Везде начнет сыпаться. Ну и самое главное, она станет в Ну и, мне кажется, самым, вот что мы должны сделать после войны? Переименовать в Россию в Московию. Чтобы все понимали, с кем мы сражались. Никакой России нет, есть Московия. Ну и с таким приложением выйти ко всем странам мира, чтобы везде в географических своих картах они указывали не Россию, а Москву. Это все. И тогда Московия будет в очертаниях Московской области такая супер большая, мощная, мелкая страна, которая всем гадила и осталась в, области, это, в границах Московской области. Дякую вам звати. Ну і також не можемо поговорити про подвійний, де хто говорить потрійний ретроград, як його пережити, що важливого зараз потрібно робити, або навпаки не робити. Тут уже підправте, будь ласка, ви який все ж таки ретроград чи потвій, чи подвійний, чи потрійний, і наскільки довго цей період в принципі буде затяжним найближчим часом? А коли його потрібно або використовувати в якихось певних своїх цілях, або навпаки, потрібно максимально, як то кажуть, залягти на дно. Ну, до 15 числа у нас подвижный ретроград, у нас и Меркурий, и Марс. Это две планеты дельцов и бизнесменов, да, дельцы, финансы, деньги под Меркурием. Значит, люди, которые рискуют деньгами, значит, бизнесмены, они под Марсом. И вот такой двойной ретроград этих двух планет будет распространяться до 15 числа. причем так получается, что я так сам начал страдать от этого всего. У меня полетела мышка компьютера, у меня полетела Значит, значит, сам ноутбук, у меня полетели, короче, батареи, это самое, пульты какие-то там, короче, вся техника у меня просто, я не знаю, что так происходит, обычно так безжалостно ко мне ретроградные Меркурий не относился, но, видимо, на на ретроградный Марс, если к Меркурию я еще так более-менее приспособлен, то к Марсу, наверное, совершенно все не так. Поэтому машины противопоказано покупать, какое-то оборудование противопоказано, значит, ничего лучше не начинать делать с железом, по металлу, по, значит, по машинам, да. Вот. Ну, нужно, нужно дождаться, когда стационарность Меркурия уже закончится 17 числа, и тогда уже будет полегче, где-то с 18 уже будет намного все легче. Ну, а ретроградность Марса, это когда не следует делать каких-то рискованных ставок в жизни, будет продолжаться до 24 февраля, до третьей годовщины войны Украины э, против России. Да. И я считаю, что м -м, как раз на выходе из ретроградности Марса, Марс что планета бог войны, э, из ретроградности в, э, в директное положение, тогда может быть заморожен конфликт. А, то есть заморозка конфликта может происходить в феврале месяце.